Может ли Россия повлиять на регион за счет поставок энергоносителей? И если да, то как, а если нет, то почему? Спрашиваем сейчас у управляющего партнера консалтинговой компании «Русэнерджи» Михаила Крутихина. Михаил, спасибо большое, что в эфире. Смотрите, какая история. Ведь часто говорили, Россия и ее энергетическое оружие влияния. Ну вот имея в виду газ, газопроводы и прочее. Расхожая история. В ситуации с Южным Кавказом это так или нет? Ну, давайте посмотрим. Действительно, газ и нефть всегда считались политическим оружием России. Разберемся по двум странам. Азербайджан. Ну да, действительно, когда-то было сотрудничество, были интересные связи, и Азербайджан во многом полагался на Россию, и Россия полагалась на Азербайджан. Так что Россия могла использовать нефть и газ каким-то образом для того, чтобы влиять в этом регионе на политику этой страны. Сейчас все абсолютно по-другому. Азербайджан в сотрудничестве с Турцией наладил мощный экспорт своего газа не только в Турцию, но и в Южную Европу. И фактически сделал абсолютно ненужным газопровод «Турецкий поток», так называемый «Южный поток». То есть все миллиарды долларов, которые вбухали в строительство этого направления, они оказались никчемными совершенно. И Азербайджан с Турцией в союзе, они от российского газа, от российской нефти не зависят абсолютно никак. То есть надавить на Азербайджан в конфликте путем использования нефтегазового оружия у России никоим образом не получится. То есть Турция и Азербайджан в этом смысле, как абсолютной энергетической связке, без России пребывают в себе сейчас? Ну, совершенно верно. Вы посмотрите, от нефти тоже только-только поступили сообщения о том, что нефтеперерабатывающие заводы в Турции, часть из которых принадлежит азербайджанской компании «Ганкар» или «Сокар» по-английски, они отказываются от российской нефти, они предпочитают иракскую нефть и норвежскую нефть. А как так вышло, что Турция совсем недавно выдавила, получается, Россию с энергетического рынка, оставив Россию наедине с Арменией и ее газотранспортной системой, а Россия это, как бы проморгала, получается, и потеряла влияние? Была какая-то иллюзия, что Россия может наказать Украину путем лишения ее газового транзита и вместо Украины использовать Турцию как транзитное государство для проникновения на европейские рынки. Вот эта затея полностью провалилась. Отчасти провалилась, потому что Турция более капризный партнер в транзите газа, чем Украина. Украина не подводила Россию ни разу в передаче газа в Европу. А вот с Турцией там совершенно другая ситуация. Так что это был гигантский просчет геополитический. Поменять одного надежного партнера по транзиту на абсолютно ненадежного, да, Турцию. Россия отдала регион Турции? Можно говорить это, глядя на то, что произошло с газонефтяной сферой? Или это просто конкуренция, в которой так вышло, что Россия не смогла удержаться? Россия отдала все Турции, потому что, посмотрите, микроскопические объемы газа, которые по турецкому потоку идут, немножко идет в Болгарию, немножко в Северную Македонию и немножко в Грецию сейчас. До Сербии не доходит, а уж не говоря о том, чтобы замкнуть кольцо и вывести этот газ на территорию Австрии. Об этом вообще сейчас никакого разговора нет. Понятно. А газ и нефть могут быть фактором конфликта, который бы мог его, например, остановить или нет? В любом виде. Если бы какое-то было влияние России в этом регионе, да, можно было... А без? На Турцию влияние или еще как-то? На газопровод? Нет, Турция совершенно не зависит от России, она может спокойно обойтись и газовый баланс, и нефтяной баланс свой закрывать без оглядки на Россию. Россия Турции не нужна в плане нефтегазовом. Можно было бы повлиять на Армению. Армению фактически купили. Это единственный такой пример стопроцентного успеха в использовании газа как оружия. Постепенно Армения не могла расплачиваться за российский газ, и она расплачивалась долями в своей газовой отрасли и в инфраструктуре, и во всех газовых компаниях. И фактически ее купили. И теперь роль российского газа в Армении, она
чрезвычайно высока, и в принципе в каком-то конфликте можно было бы использовать этот газ, чтобы заставить Армению делать то, что... В этом смысле Россия заинтересована в том, чтобы рынок никуда не делся. То есть Россия должна защищать Армению и свою газотранспортную систему. Из ваших слов следует такая логика. Совершенно верно. Но в случае необходимости, там же не очень большие объемы тратятся, Россия могла бы пригрозить остановкой поставок газа в Армению для того, чтобы вынудить эту страну принять то или иное политическое решение. Понятно.